Доброго ранку, Україно, вітаю всіх поціновувачів доброго гумору. Сьогодні міжнародний день клубу веселих та кмітливих. Десять років тому Росія та деякі країни СНД вперше вирішили відзначати це свято. Започаткував його президент міжнародного клубу КВК Олександр Масляков. А дату 8 листопада обрали на честь річниці першої гри клубу, яка вийшла в ефір у 1961 році. КВК протягом багатьох років збирає мільйони глядачів біля телеекранів. А який же гумор? Подобається українцям зараз про це поговоримо з головою міського клубу КВК Одеси 90-х років Сергієм Голубовським. Пане Сергію, доброго ранку. Я доброго вас ранку. вітаю зі святом. і у нас на програмі. І дійсно, хоча міжнародний день КВК ще не занесли до е, Всесвітнього реєстру ООН, я все ж таки думаю, що багато людей його відзначають. Я думаю, що для вас це також свято. Спасибо. Я тоже хотел бы поздравить всех зрителей, в первую очередь именно зрителей, потому что пока у КВН есть зрители, КВН существует, и КВНовцы будут радовать нас своими новыми шутками. А как вы зазвучаете свято изначально? С друзьями избираетесь? Ну, Вообще-то завтра в Киеве будет большой КВН. Так сказать, что мы э, празднуем застольем там, или еще же Нет, новыми шутками, новыми играми. А почему самозавтра? Это же сегодня, 8 листопада. Да, я ошибся. Я <laughs> зразумела. Скажи, пожалуйста, вы каждый год выозначаете это свято? Да нет, Через в общем-то, э, этот праздник действительно новый. Мы как-то больше все-таки в Одессе праздновали День юмора. 1 апреля. И для КВНовцев это был главный день, поскольку именно 1 апреля, в общем-то, и сохранила в Одессе КВН как таковой и вернула его во многом. А вот сам уже праздник КВН, это благодаря Александру Маслякову, благодаря Международной Ассоциации, он закрепился как праздник ну, в масштабах, наверное, уже не дня юмора, а всего КВН в целом. Всего юмора, можно сказать, это не гумора. Нет, день юмора более широкое понятие все-таки, чем КВН. Вот, хотя хоча надати должное, що на просторах э, України, і Росії і других стран бывшего Советского союза КВНщики, наверное, лідери в юморі, нікуди не дінешся, і зачастую вставляють Ну, так. Дійсно, КВК взагалі породив дуже багато народив, дуже багато шоуменів, відомих шоуменів. І цікаво, що і в Росії і в Україні, і от цікаво пригадати, як це відбувалося. То пам'ятаєте, як тоді шукали таланти? Як це було? Ну, мы сами себя искали. Не могу сказать, что искал нас кто-то. То есть для меня КВН начался в 81 году, когда все считают, что его практически не было, в моем институте, в котором я создал клуб, и пять лет клуб э, играл, полный турнир, в результате чего стал в 87 году чемпионом Одессы, первого восстановленного турнира. И, собственно говоря, на шутках э, которые начались внутри института, потом э, на шутках, которые родились в, во многих других вузах Одессы, но, ну, собственно говоря, э, Одесса стала опять чемпионом, говорится. А и какие про... это были жарты? Какие ну, как вам сказать? Ну, Кооператив одесских швейцаров принял решение о создании швейцарского банка. То есть вот такие были шутки. Не могу сказать, что это сегодня актуальная шутка, но тогда это звучало очень интересно. Или чекотские музыканты освоили новый музыкальный инструмент, рояль. Он хорошо говорит и не мешает играть на национальных инструментах. А, это шутки 80-х, 90-х. В принципе, если эта шутка нейтральная, не политическая, она, конечно, не умирает. Вот. А моя команда, это большая команда, связанная с морем, поэтому у нас шутки были более морские. морские. Там, такие, знаете, короткие, типа «мачта стала колом». Саме про історію КВК ми будемо говорити трошечки пізніше, а ще дізнаємося, чи залишився ще порох у порохівницях КВК одразу після коронавірусу. Доброго ранку всім, хто з нами. Я нагадаю, сьогодні ми говоримо про сучасний гумор, а також про те, чи є порох у порохівницях КВК. І у нас в гостях сьогодні голова клубу КВК Одеси 90-х років Сергій Голубовський. Пане Сергію, ми знайшли дуже цікавий виступ члена команди КВК Одеського державного університету Яніслава Леонзона. Цей виступ був пророчений до 35-річчя КВК і дійсно дуже цікавий виступ. Там він звертається до Бога. Зараз ми це почуємо. Судовольська. Что тебе сказать? КВН, КВН это же такая игра, она родилась в 1961 году. А в 1972 ее закрыли. То есть понадобилось всего 11 лет, чтобы шутки, сказанные в 1961 году, дошли наконец-то до высокого начала. Но вообще, вообще, я тебе хочу сказать, что и у тебя, и у КВН неприятности здесь были примерно одинаковые. Ты помнишь, они все время говорили, что тебя нет. Ты помнишь? Так КВН закрывали твожение. И что мы теперь видим? Теперь и ты, слава Богу, есть. И КВН, слава Богу, есть. И где теперь, слава Богу, они? Пане Пана а що ви можете пригадати з тих часів? От, дійсно, чому тоді закривали КВК? Ну, закривали КВН, коли я ще в нього не грав, я ще все-таки в школі вчився. От, це був, ну, внутрішній, як тепер говорять, політичний конфлікт, да? Тому що завжди шутки КВНішків були гострі, і вони не завжди виходили за рамки общеприйнятих нормативів, да? так? От, е, Але а, ж існувала якась цензура, наскільки ми знаємо, чи не було тоді? Ну, Скажем так, тот период, когда я играл, цензура медленно-медленно сходила на нет. Хотя, надо должное, когда играли даже городской турнир, вот внутри вузовские турниры практически проходили на внутренней цензуре, на взаимоотношениях с руководством каждого института. А вот городской турнир уже требовал подачи сценариев. Но, тем не менее, это не было уже таким жестким вариантом, как это было в 1971 году, когда закрыли. И потом... Вы поймите, вообще э, турниры э, уровня там, вуза, города и так далее, они же не так широко освещаются, как э, турнир по центральному телевидению. Понятно, что к нему было э, больше требований, и любая шутка, особенно двусмысленная хорошая шутка, всегда имеет несколько слоев. Да? Она ударяла по самым больным местам, но эти места не всегда были грязными. реагировали адекватно. Тобто ви практично стояли, можна так сказати, у процесі відродження вже, ну, да, Це поколіню, да, вже так? Ну так, я отношусь до другого покоління, до другого покоління, який для всіх родився в 1986-1987 році. Возродився. І вот. возродився він, як вважають в Москві, хотя в Одесі ми вважаємо інакше. <гум> Пане Сергій, ну а над чим зараз хочуть дійсно і сміються українці? От як ви гадаєте, гумор змінився? Нет, вы знаете, вообще э, украинцы всегда э, были нацией э, с очень глубоким чувством юмора. И, собственно, наш юмор украинский, он более бытовой, он менее политизированный, хотя хорошая политическая шутка, она всегда к месту. Да? Она просто быстро устаревает. А шутки на бытовые темы, они живут очень долго. Но наиболее кассовыми, конечно, стали сейчас программы, которые шутят ниже пояса. И вот чем, так сказать... Дуже в взагалі, зараз гумористичних програм, які, можно сказать, вытесняют КВК. Не вытесняют. Вы поймите, клуб всегда, клуб веселых и находчивых, всегда состоял из двух направлений. Первое направление не телевизионное. Мы сейчас на телевидении, понятно, мы знаем и говорим, и самая широкая аудитория квн это телевизионная аудитория. Но всегда существовало широкое движение квн которые жили вне телевидения. Они на телевидение попадали тогда, когда уже дорастали до такой игры масштабной. И в Украине колоссальное движение КВНовское. Сотни команд, если не сказать тысячи команд, которые входят в ассоциацию КВН Украины, созданную Михаилом Агранатом, одним из ну, замечательнейших капитанов в свое время, телевизионных капитанов, да. Имя лидером в КВНе делает телевидение. Имя делают программы Маслякова понятно. Ими делают лиги Маслякова, которых в Украине две. Это высшая украинская лига, финал, который проходит в Киеве, и первая лига, финал, который проходит в Одессе. Это тоже украинские лиги, это тоже украинские команды. Их знают больше. Но на самом деле когда проходит КВН в школе, в ВУЗе, ближе те люди, которых вы знаете, видите, ближе те шутки, на которые ну, реагирует зал, понимая, что это шутка про их преподавателя, про их ректора, да, про те проблемы или, говорится, те смешные ситуации, в которые они попадают в реальной жизни. А то, что мы видим по телевидению, это уже общие национальные вещи. Мы ими не живем, хотя нам интересно это увидеть, интересно под этим посмеяться. Пане сегодня не лучше Международный День КВК, Сьогодні, саме 8 листопада, народилася одна з найвідоміших вітчизняних поетес Марина Цвітаєва. От ми вирішили попросити людей на вулиці, перехожих, щоб вони щось пригадали з її творчості. Зараз ми послухаємо, може, і ви щось пригадаєте? Поговоримо трохи про лірику. Будь ласка. Вчора ще в глазах смотрела, а нині в сторону. Це Цвітаєва. Ваш нижний рост, сплошное целование И это все, я совсем как нищий Кто я теперь, единая, нет тыщи Завоеватель, нет завоевания Пираль причуда, это первопричина Не все равно, как назовут Сие уста, доколе Ваш нижний рост, сплошное целование Не отрекаются любя, ведь жизнь кончается не завтра Я перестану ждать тебя, а ты придешь совсем внезапно Мне нравится, что вы больны не мной Мне нравится, что я больна не вами Мне на свете всего дороже волосок с твоей головой вы, все уйдите, вы тоже, и вы тоже, и вы. Пане Сергею, а вы лирику полюбляете? Верши да, пишете? писал когда-то, много писал, любил Есенина, Цветаева тоже, Цветаева просто такая же тяжелая судьба, как в свое время чуть было с КВНом не случилось, вот. Но слава богу КВН это выдержал, вот. А Цветаева, как видите, тоже это выдержала. пометаете, эти люди просто. Просто очень многие наши люди не знают, что это даже Цветаева, когда слышат песни на ее стихи, слышат ее стихи, говорится без песен. Это, конечно, наша сегодняшняя проблема, то, что Ми говорили в Кавині, ніж поясу. Да? Цвітає вона намного вище. Пане Сергію, сьогодні а, дійсно кавинщики, а, ну вони створю... вони і зараз, і раніше створювали дуже багато гумористичних програм. А, звичайно, зараз, ну, можливо, гумор все ж таки трошечки змінився, але той гумор, який був, він був дуже популярним. Одна з таких програм, яку, до речі, ви продюсували, це джентльмен шоу. Звичайно, пам'ятаєте, як це було? Давайте нагадаємо нашим то, глядачам. Будь ласка. А ну-ка, давайте, пошевелим пальчиками. Лучше не доктор. Хорошо. А Расскажите, как тогда взагалі выникла идея створить такое шоу? В 90-м 90 году, э, ну, отыграв как бы КВН, уже команда джентльменов дважды стала чемпионом стал вопрос, а что дальше? Можно было играть в КВН, но несколько человек из Команда джентльменов, Алек Тарасуль, Эдик Каменецкий, они входили в группу Одесского клуба веселых встреч, в которую входил и я, где был клуб КВН, где был клуб Иродит с Борей Это вообще как бы такое целое объединение клубов. И стал вопрос, можем ли мы сделать нечто уже профессиональное, потому что КВН это игра любителей. То есть это фактически был первый такой профессиональный проект, я так понимаю? Да, дело в том, что в Одессе мы реализовывали много проектов, и в основном авторская группа, это были все КВНовцы. Актерская группа, это тоже были КВНовцы, хотя уже присоединялось много профессиональных актеров. Музыканты, это были уже все профессиональные музыканты. Это понятно. И этот конгломерат творческих людей в Одессе сделал делал юморину, восстановил юморину, так же, как и КВН восстановили. Мы сделали, провели первый тогда в Советском Союзе конкурс Одесситка-87, который перешел в конкурс Мисс Одесса в дальнейшем. Я тоже его был продюсером и автором. Вот. И тот же Самый конгломерат людей, которые это делали, вот как бы решил сделать нечто уже профессиональное, тем более, что мы понимали, что мы замкнуты в аудитории одесской, не телевизионной. И нам хотело, в общем а хотелось, в общем-то, почему закрыли такой проект? Ну, его не закрыли, он, по всей видимости, все-таки сам э, ушел, уступив. Э, я бы не так сказал. Наверное, то поколение людей, которое делало джентльмен шоу тогда, э, так же как э, несколько других проектов, еще не были коммерсантами. В, а на вечер. том на том уровне на котором требует сегодняшнее телевидение понимаете хотя было и удачное объединение ну например авторской группы одесского политеха и э э двух актеров из кишинева и одессы которые делают сегодня программу городок понимаете? и она выдержала время а также э оттуда же пошла э из нашей же команды пошла команда э команда которая сделала маски шоу да, это э бывшая команда так, ну, строительного достаточно, института достаточно таких проектов. Кур, то же самое. Было и дали побольше. А их увеличивается количество. Вы поймите, тот объем, который создал юмористического творчества КВН Маслякова и, и же с ним, каждый год выбрасывают на поверхность колоссальное количество талантливых людей. И они уже не удовлетворяются маленькой аудитории своего института, а начинают идти к вам на телевидение. Я вам желаю особисто от себя и от всей телекомпании еще больше проектов. Продюсуйте, створите, будем удивиться и запрошуйте нас на программу, конечно, очень интересно. Спасибо большое. Дуже вам дякую, ще разі святом. Взаємно. Френсіс Бейкон казав, нерідко жарт – це провідник істини, яка не досягла б мети без його допомоги. Нехай почуття гумору ніколи не полишає вас. Ваші думки і пропозиції надсилайте за адресою, яку бачите на екрані. Усім доброго ранку.